Дорогие украинцы, я хочу поздравить вас с Новым Годом. Миша, это все постная фигня. Тебе денег никто не даст. Какие украинцы? Харьковчане. Миша, что ты так вот по-дебильному выражаешься? Украинцы, харьковчане. Новый Год. Я хочу обратиться ко всей стране. Так, тишина. <свят> так, пишем, Миша, пишем. Я текст сейчас вот забыл, все, сбил меня просто, все. Тебе шампанского да? Не надо мне ну, шампанского. Ну так вспоминай. Это был сложный год для каждого украинца. Для каждого украинца, подчеркни. Что тебе подчеркнуть? Веселей, подчер... веселей, не делай такое грустное лицо. Я вот сейчас так, возьму ты карандаш этот... и тебе в воздухе каждый... начну подчеркнуть. Так, хоть вот карандашом это, в, в, какой карандашом, хоть своим возьми пальцем подчеркни. Я же сочувствую украинцам. Так украинцы. веселей сочувствуй. Шампанского дать? Не надо мне твоего шампанского. Письмо. Дорогой Дедушка Мороз, весь год я был послушным мальчиком и хочу, чтобы ты подарил мне пепельницу. Коля 7 лет. Геша, передай Коле, что письмо вот это как-то по-дебильному написано. Ей-богу, кто это писал вот это все? Тексты дебилы пишут какие-то. Дорогие украинцы Миша, ты можешь вот этот прекратить чвякать, квакать, плямкать, что челюсти вставные Ты можешь читать с выражением Миша, ты как тот требовательный Дед Морозу вот там с мешком дебильным стал со своими подарками Слушай, может мне здесь вот на стул еще встать тебе? Этот год был трудным Но Мы приложим все усилия, чтобы следующий год был не трудным, а наоборот легким и веселым Миша, ты только что вот, вот весело выпал из кадра. Слушай, Геша, ты разберись, то я в тебя там впал, то я у тебя выпал из кадра. Разберись, что у тебя там делается. Твоя... Ты, ты сейчас как будто лампочку полез, вкручивать. Вот ну лампочку, все. Ну так слажь. Слажу. Дорогие украинцы, экономика страны будет развиваться. И мы наконец-то получим ту материальную базу, которая будет глубоко продуманной, эффективно функционирующей системой. Еша, я не понимаю. Вот это речь по дебильному написана. Я не могу это читать, Миша, не умничай, не умничай. Президент Монголии в прошлом году смог это прочитать, и ты сможешь. Давай читай. Что ты глаза? Включишь? Если ты будешь делать такое лицо, так никто не поверит, что ты выступаешь за пять минут до Нового года. Ты понял? Все подумают, что это прошлогодняя первоянварская туфта. Геша, вот ты такой умный, вот что ты мэром Харькова не стал? Я сижу, отдуваюсь тут за всех. Вот. Потому что это уже давно не показатель. Тебе шампанского дать? Не надо, иди в баню со своим шампанским здесь. Дорогие соотечественники, с наступающим 2010 годом вас. Что ты стукаешь по моей книжке? Сейчас я приду, тебе настукаю. Таким настроением надо не с Новым годом читать, а сегодня в 4 часа утра без объявления войны. Но, Геша, вот откуда это, взяться этому настроению, вот этому дебильному, новогоднему, когда мы записываемся 10 ноября. Я не понимаю тебя, Геша. Ты что от мне хочешь? Оливье хочу. Реша, оливье как-то по-дебильному сделано. То сюда майонеза напихал столько. Миша, что опять не так? Ну, а я не знаю, куда мне руки деть. С одной стороны, дебильный оливье ваш, другой текст по-дебильному написан. Дорогие украинцы, в этот праздник я хочу поднять за вас бока с шампанским. Реша, где шампанское? Миша, блин, ты же сказал, что не хочешь шампанского. Так вот тут так написано. Ну так я тебе предлагал, а теперь уже мы все выпили. Дорогие соотечественники, я обращаюсь ко всем сидящим у голубых телеэкранов. И скажи на всякий случай и в интернете. Зачем? Да есть такое предчувствие.